Том, не переживай! Анжела варит особый суп для твоего голоса, слышишь? Ты понимаешь то, что я тебе сейчас говорю? Он потерял голос, Хэнк, он не оглох. Понял. Том, раз уж ты меня слышишь, тогда я больше не буду кричать, ладно? Моя бабушка была великой целительницей. Она варила домашние снадобья от любой болезни. Вот, выпей.